Все, ты здесь!
я зеркальце в ответ говорю, проблемы нет. Покажу невест вам лучших, вас в мире краше нет. Посмотри и полюбуйся, раз прекрасная Бабуся. Hello, everybody! My name is Baba Yaga. I live in country, ночи тучи. А здесь my house на курьих ножках. Гости — это хорошо, гости — это вкусно. Затрусь их порошок на обед. Деток очень не люблю с квашеной капусты. Так живу и не тушу 300 лет.
Жил король, писал указы, слугам всем давал наказы. В общем, был авторитет, только с дочкой сладу нет. Ой, вижу.
вкусная, а я ее ребятишкам на новогодний стол подала. Новый год ведь скоро. Новый год, Новый год! А я вот сейчас захочу, и никакого Нового года не будет. Да что ты? Что ты, Тиш? Что ты такое говоришь, как это не будет? Как? А вот так! Не будет! Я не хочу, а я принцесса! Любое мое желание закон! И вообще, мне в старом году хорошо! Нельзя так, Маркушенька! Сколько детишек ждет Нового года? Деда Мороза, подарков! Подумаешь, обойдутся! А у меня и без деда этого, как его там? Мороз! Ого, Мороза! У меня и так все есть, а ты убирайся и не получишь булку! Мне вот даже эта ледяная тетка, спасибо!
останется и без подарков. Подумаешь, мне-то до них что? Мне-то подарок все равно будет. И тебе не будет. Это еще почему? Я без подарка не могу. Я конфеты люблю. Ничего не будет. Ни подарка, ни конфет, ни елки новогодней. Ведь по твоей милости посох Деда Мороза теперь у мышиного короля. А без посоха Деда Мороза беды не исправить. Фу, ерунда! Я вот сейчас свистну дружину папеньки. Они эту палку мигом отберут. Да не палку, а посох. Дружина папенькина тебе тут не помощник. Так и будем теперь мы с тобой мышиному королю прислуживать. Чтобы я да прислуживала? Да я сейчас, я! Тихо ты, у него тут слуги кругом. Вот услышат тебя и превратят в мышь. Не хочу в мышь! Домой хочу! Нового года хочу! Подарков хочу! Ой, папочка! Ладно, не плачь. Давай лучше подумай, как нам все поправить. Сама во всем виновата, сама исправлять буду. Пойдем, где там этот король мышиный? Надо у него эту палочку отобрать. Нет, ты слышал? Она еще и сопротивляться вздумала. Ишь, какая постыдная попалась. Ты же мне говорила, что все хорошо будет. Надо было ее сразу в мышь превратить. А ты все женюсь, да женюсь. Вот как придет, как отберет посох. И плакал наш план. И твой трон, кстати, тоже. Ох, так? Вот я сейчас тебя в мышь превращу. Но! Ты там потише палочкой-то маши. Пошутила я. Пошутила? Сейчас я на них дрёбу нашил. Уж он их и убаюкает, снежком пушистым прикроет, и будут они спать ледяным сном. Эй, дрёма, за работу! Ой, смотри, кто это? Раз, два, три!
Сейчас будем снежный ком я катать. Кто быстрее? А ну, помощнички мои! Запускаем шары! Так чего же мы ждем? Бежим скорее!
справился, Андреев, со своей работой. Не сомневайся, спят как миленькие в каком-нибудь сугробе. А ну, доставай свое зеркало, проверь, надо. Сейчас проверь. Волшебный посох, он в его руках вертит. Но к нему навстречу замок краснодевица спешит. Хочет посох отобрать, Дед Морозу передать. Что? Отобрать? Не отдам. Перехитрили, значит, они дрему. Эх, ничего тебе доверить нельзя. Ну не гневайся. Бежим скорее! Вам стоит
И правда, елка, может, она нам и поможет, но для начала надо ее зажечь. Зажечь? Ну, это можно! Спички детям не игрушка, но палец! Долго же вы от нас бегали, да благо наши коварные руки! Отдай посох, он не твой! Был не мой, а стал мой! Чтобы вокруг была зима бесконечная. Ах, так! Будь тебе зима бесконечная! Что ты делаешь? Я этого не люблю! Что, испугалась? Будь тебе! Будьте, будьте! Моё любимое! Ну, тогда спасите! Помогите! Спичками её не растопишь. Нужно что-нибудь погорячее. Я знаю! У меня сердце чувствуешь? Смотри, сколько здесь ребят! Все вместе мы с тобой справимся! И правда, что-то слишком горячо тут стало! Мне пора, пора, надо! А как же я? Ты же мне помочь обещала! Загостилась я тут, ты меня лишаешься, у тебя же посох! А я пойду, пойду! Как же ты мне надоел! Ай, ай, мой радость.
Спасибо тебе, у тебя и правда доброе сердце. Ну вот, теперь порядок. С Новым годом вас, друзья! Рад первым поздравить я. И пусть в этот Новый год всем вам крупно повезет. С Новым годом, с Новым годом! Поздравляем от души! Будут счастливы пускай взрослые и малыши. Пусть приходит Новый год шумный и веселый, людям радость принесет в города и села. Пусть удача светит вам, пусть смеются дети, ведь добрее в этот час каждый стал на свете. С Новым годом!